Вот на таких пятачках крутимся. Здесь нормально. Грузим контейнер. Сейчас прицеплять будем. Уху-ху. Эй, вот такой вот вагончик. Все, габариты по сантиметрику с каждой стороны. Да. Нелегко достается доставка. Вот такую обвязочку, значит, делаем. Красота, да и только. Идет работа. Как его назовем? Гость? Ой, сидеть, молодец. Дай лапу. Дай. Красава. А другую, вот эту, вот эту. Нет, нет, вот эту. Смотри. Ну-ка, голос, гость, голос. Голос. Красавчик. А как лежать-то будет? Лежать, лежать, лежать. А он на боку-то хорошо Давай, лежит. умри, умри, все, умри, умри. Скажи лежать просто и не делай руками ничего. Лежать, давай, лежать. Гость, лежать. Он на бок так ложится. Да-да-да. Ой. Вот и солнце вышло. Ну, молодец. Че, найти за конфеткой? Гвоздик. На, конфетку дать ему.